Всем привет! Насмотрелся я ТикТока и решил проэкспериментировать. Таким образом сложил дрова, чтобы посередине был такой неколотый этот чурбачок, или как он там правильно называется. Ну, в общем, чтобы оно у нас долго горело, получается так, по методу Бубафони, кто в теме поймет меня. Зажигаем сверху, и оно горит сверху вниз. Единственный минус здесь, именно в этой топке, здесь подача воздуха только снизу. Есть такие, что и вверху можно приоткрыть будет воздух подаваться. Сейчас покажу. Вот топка, здесь регулировка есть и вверху. Подачи воздуха. Внизу и вверху. Ну а здесь так. Ну, короче, сейчас зажгу и проверим, насколько хватит и правда ли будет оно долго гореть. Ну, подозреваю, будет долго. Сосна сухая, внизу там два этих чурбачка сырых, а все остальное сухое. В общем, как-то так. Сейчас попробуем. Так, сейчас 13:15. Сейчас посмотрим, насколько нам его этого всего дела хватит. Открываю побольше поддувало и посмотрим. В общем, сейчас разгорится, и буду, может, через полчасика включать, может, через часик. Ну, через полчасика на минутку буду включать. Будем смотреть, как оно горит. Дружбан пришел проконтролировать. Интересно ему тоже. Сейчас попробую прикрыть поддувало. Что она покажет. Закрыл я его полностью. Ну, горит, сгорит. Так, 20 минут прошло. Тринадцать 35 сейчас. Так, ровно 2 часа. Вернее, 14:00. Горит 45 минут.
Так, половина третьего. Так, 15 ОО. Думаю, еще на часок должно хватить. Ну, мало, я думал, на дольше хватит. Вот все, меньше 2 часов горит пока. Но жарища уже караул, на 7 градусов поднялась в доме температура. С 18 до 25. Так, 15:30, еще полчасика прошло. Так, прошло ровно 3 часа. Сейчас 16:15. В общем, я думаю, час еще будет по-любому гореть этот пенек. Чечурбак или как его там правильно назвать. Вот, а потом вернемся мы. Что у нас получится. Ну, 3 часа, не знаю. Мало это или много, напишите в комментах. Так, прошел еще час, 17:15 сейчас. Вот все, что осталось от того пенечка, чурбачка. Такой вот получился видос. Ну, еще полчаса он будет, конечно, гореть, давать тепло. Итого получилось 4,5 часа, грубо говоря. Получится примерно 4,5 часа. Ну, нормально. Учитывая, что сосна горит бегом, считаю нормально. Значит, есть смысл заморочиться и сложить таким макаром, чтобы подольше погорело. Такой получился видос. Подписываемся, ставим лайкосики. Все, мужики, всем удачи и всем пока.